Здравствуйте. Здесь проходит собеседование на роль ведущего в атмосферу кино. Объясните мне, как вы нашли этот объект? Самый засекреченный объект в мире. На него просто так не натыкаются, и никто просто так отсюда не уходит. Конференц-зал справа по коридору – это какая-то проверка на сообразительность? Расскажите нам все подробно, мистер Купер. Купер? Это какая-то аббревиатура, верно? Кандидат, умеющий преданно работать за еду? Ребят, да у вас горизонт поехал. Какая-то гравитационная аномалия? Нет, просто попросите оператора поправить камеру. Прошу тебя, пойди навстречу этим людям. Хорошо, давайте говорить серьезно. Бесплатный попкорн и пригласительный – это, конечно, хорошо, но мне нужны гарантии. Гарантий? Да, что там у вас с зарплатой? Понятно. Обсудим тему первого выпуска. Разве ты не знаешь, кто мы? Очевидно, работодатели мечты. Мы из НАСА. НАСА? Национальное космическое агентство США? Может, посвятим первый выпуск советским космонавтам? Это «Атмосфера кино» и я, ее ведущий Ринат Музафаров. Здравствуйте! Мы открываем окно в мир большого искусства. Теперь и всегда я буду рассказывать вам о главных новинках кинопроката, узнавать мнения и обсуждать последние новости индустрии. Сегодня в программе мы расскажем, с какими трудностями пришлось столкнуться героям и создателям отечественной ленты о советском космосе «Время первых» и какой продукт дошел до финального потребителя. Пообщаемся с сибайскими зрителями, проанонсируем и покажем кадры с предрелизного показа новой картины нашего земляка, режиссера Айнура Аскарова «Из Уфы с любовью», выходящей в прокат 13 апреля. Гравитация 2013 года, явившаяся настоящим глотком свежего воздуха для всех любителей научной фантастики, несла в себе вполне определенный подтекст. По мнению создателя картины Альфонсо Куарона, гравитация неумолима и не отпустит человека к далеким неизведанным мирам. «Интерстеллар» Кристофера Нолана, вышедший годом позже, придерживался другой аксиомы и, напротив, обещал возродить интерес публики к sci-fi кинематографу. О том, кто из знаменитых режиссеров оказался прав, мы доверим судить самому зрителю. Однако премьер научно-фантастической тематики с тех пор значительно поприбавилась. «Марсианин» прошлого года, предновогодние пассажиры и обосновавшиеся на экранах кинотеатра «Живое». А на днях 6 апреля, в преддверии Дня космонавтики, в прокат вышла российская лента, повествующая о первопроходцах советского космоса. О том, с чего все начиналось. «Время первых» в объективе «Атмосферы кино». Сюжет картины «Время первых» повествует об одном из знаковых эпизодов в истории освоения человечеством космического пространства. Полете советского корабля «Восход-2», первому выходу человека в открытый космос и предшествующих этому эпохальному явлению событий. На дворе 60-е годы 20 века, разгар холодной войны, СССР и США бьются за первенство в космической гонке. Преследуя стратегическую цель удержать хлипкое превосходство, руководство Советского Союза вынуждено перенести старт космической миссии на 2 года раньше установленного срока. В результате спешки полет 1965 года корабля «Восход-2» увенчался 7 внештатными ситуациями, каждая из которых могла бы лечь в основу отдельного фильма. Причем большинство из них оказались бы весьма печальными, если бы не решительные действия экипажа корабля в лице пилота Алексея Леонова и его командира Павла Беляева. Историческая подложка для фильма, выходящего под штампом «Основана на реальных событиях», на редкость благодатная. Исказить историческую истину домыслом в данном случае было бы кощунственно. По существу создателям лишь требовалось придать документальным фактам достойную художественную огранку. Именно такое кино российский зритель и получил в результате. Бесспорным достоинством в этом смысле является именно сдержанность, внятность и умеренность подачи картины. Она лишена голливудского пафоса и не пытается подражать заокеанскому брату. Попытки нагнать эмоциональный накал не пробивают порог доверия и не грешат чрезмерной мелодраматичностью. Здесь, как ни странно, нет неприкрытой патриотической пропаганды. Внимание зрителя концентрируется на людях и событиях, а не на идеях или политике, и даже «служу Советскому Союзу» тут произносится буднично, как «добрый вечер».
Не менее аккуратно создатели подошли и к воссозданию исторического сеттинга. Советский быт здесь воспроизведен до деталей, вроде подстаканников и линолеума в автобусе. При этом картина умудряется не выглядеть как визуальная фантазия на тему ушедшей эпохи а-ля стиляги. Во всем заметен взвешенный подход. Между тем, работа над картиной переживала и производственные трудности. Премьера фильма должна была состояться еще весной прошлого года, однако в процессе у проекта сменился режиссер, в результате чего релиз картины был отложен до апреля 2017 года. К тому моменту были полностью отсняты земные эпизоды, и работа принеслась в зеленые, как бы иронично это ни звучало, космические павильоны. Говоря о компьютерной графике, нужно отметить, что ее здесь просто незаметно. Космические виды, как и картинка в целом, вышли потрясающими, ничуть не хуже современных американских фильмов. Всю первую земную часть перед зрителем выстраивается экспозиция. Происходит знакомство с главными героями и событиями, сопутствующими подготовке экипажа к полету. Кому-то эти эпизоды могут показаться затянутыми. Возможно, причиной тому является иное видение режиссера, перенявшего проект на определенной стадии готовности, или панорамный метод повествования, пытающийся охватить всех участников космической программы, начиная от рядового советского гражданина и заканчивая генеральным секретарем ЦК КПСС. Фильму, надо отметить, выступать с таким размахом целиком удается. При этом, правда, уделяется недостаточно внимания личной драме главных героев. Так или иначе, картина буквально расцветает, когда действию удается оторвать от сил земного тяготения, и герои остаются наедине со своими проблемами. Характера неожиданно получает объем, действие становится по-настоящему изобретательным, полотно приобретает свой законченный вид. Резюмируя впечатления по шкале киномера, приводим следующие тезисы. К. Красивое. И. Исторически достоверное, нужное и О. Основательное кино. С каким настроением шли, какое впечатление получили? Знаете, мне 64 года, и, в принципе, наверное, я первый раз видел фильм про космонавтику. Вот ни разу не показывали. Я очень доволен. Фильм прекрасный. Мне фильм очень понравился, впечатлил. Мы сильно переживали за Я очень них. сильно переживала, я даже плакала весь фильм. Пришли с хорошим настроением, ушли с еще лучшим. Нет, А я может, ушла все равно с какими-то вот более такими болезненными ощущениями. Я смотрела с утра передачу «Доброе утро», и там вот Она сам... уже подготовилась. Да, я подготовилась, я смотрела, и сказали, что все, что показывалось, еще страшнее намного было. Ну вот кто смотрел, вот, о ком это снималось, и он сказал, было еще намного страшнее, намного больше эмоций, чем в фильме. Чем показали в фильме. Да. Нам понравился. Очень. Ну, как бы, какие еще могут быть впечатления? Очень интересное кино, историческое, так скажем, даже основано на документальных событиях, поэтому, я думаю, стоит многим пойти, особенно из молодежи, чтобы посмотреть, увидеть. События, лежащие в основе фильма, определенно заслужило экранизации, и оно ее получило. К уже существующему десятку документальных фильмов прибавился еще один, на удивление грамотно подающий события современному зрителю. На сеанс следует идти с пониманием, что кино не претендует на звание отечественного блокбастера. Это красивая и выдержанная лента о профессионалах, решающих проблемы, от которых зависит их выживание. А теперь о других новостях кино. В четверг, 13 апреля, в российском прокате стартует новая часть знаменитой франшизы «Форсаж 8». Согласно заявленному логлайну, теперь самой крутой команде в мире предстоит столкнуться с королевой киберпреступности и по совместительству одной из самых красивых женщин на планете – Чиппер в исполнении неподражаемой Шарлиз Терон. Поговаривают, такая встреча способна подорвать командный дух, и тогда дороги друзей разойдутся. Кинотеатр «Атмосфера» приглашает всех посетить грядущую премьеру. В минувший понедельник, 10 апреля, в Сибайском кинотеатре «Атмосфера» состоялся предпремьерный кинопоказ картины башкирского режиссера Айнура Аскарова «Из Уфы с любовью». Съемки фильма проходили за счет гранта главы республики Рустема Закиевича Хамитова. Чтобы презентовать новинку сибайскому зрителю, создатели картины приехали лично. Это комедия, это лирическая, романтическая комедия, не лирическая. В ней все весело, в ней все интересно. Это красивая Уфа. Молодые красивые актеры, такой формат
Мы для себя брали «Как я шагаю по Москве» или «Питер ФМ», такие известные кинокартины, великие кинокартины. Я надеюсь, что мы хотя бы немного приблизились к этим картинам, и зритель получит удовольствие. С 13 апреля мы стартуем во многих кинотеатрах, в том числе и в «Атмосфере», поэтому я всех сибайцев, откуда я, кстати, сам родом, я здесь учился, приглашаю на этот замечательный фильм. Увидите много знакомых актеров, сибайские актеры у нас тоже снимались, поэтому получите огромное удовольствие от нашего легкого, красивого, не пошлого юмора, и я думаю, эта картина запомнится вам надолго. Как поговаривают классики, в кино, как и в жизни, должно быть начало, середина и конец, но не обязательно именно в этом порядке. Данный метод называется нелинейной хронологией повествования. Об этом и других приемах мы расскажем в следующих сериях программы «Атмосфера кино». Ну а этот выпуск подходит к своему логичному завершению. Надеюсь, нам удалось передать атмосферу кино. Ну а тем, кто хочет полного погружения, пожалуйте на сеанс. В следующей программе мы расскажем о том, какой головокружительный забег по Уфе в поисках семейной реликвии пришлось совершить главному герою фильма «Из Уфы с любовью» и чем увенчаются его поиски. Картина стартует в прокате 13 апреля в грядущий четверг. Попробуй, только было же...